Всем привет! К нам поступили переводчики. Вот мы с вами сегодня вот два разберем, значит, с поддержкой искусственного интеллекта. Ну, давайте начнем вот с этого переводчика. Мы уже немного его проверили, поюзали. Вот он очень такой многофункциональный. Как всегда, подробную информацию о самих устройствах, о гаджетах вы можете посмотреть на наших сайтах. Вот что хочется отметить. Тут есть русское меню, вот, можно на английском включать. Вот, поддерживает он порядка 106 языков. Можно подгружать языки. Он присоединяется через Wi-Fi. Вот, соответственно, там языковые пакеты можно подтягивать. А, также э, можно, как и переводить в в двустороннем режиме, то есть можно сразу начитывать, например, выбрать английский здесь язык. Вот если вы вот сообщаетесь с человеком, который разговаривает на английском языке, да, вот, соответственно, здесь есть красная кнопка, и вы наговариваете на английском. Потом, соответственно, вы хотите ответить, выбираете, например, там, или на китайском, или чаще всего, да, на русском идет самообщение, вот, и нажимаете синий микрофончик, и, соответственно, наговаривать. и он автоматически начинает это все дело озвучивать, то есть очень удобно. А также, что нас очень сильно впечатлило, вот то, что здесь можно делать запись запись и соответ, выбирать язык. Да? Ну, чаще всего вот именно это устройство оно поддерживает именно английский язык. То есть, если вы на английском языке делаете его запись, вы дальше можете переводить на другие языки. То есть, он автоматически показывает именно сам текст вот этой записи. Что очень еще классно в этом устройстве сама функция. Есть, здесь есть сканер распознавания текста. То есть можно наводить на любой текст. Там возьмем, например, вот инструкцию. И, например, вот язык. У нас вот есть, здесь мы выбираем английский язык. Например, да. А здесь мы, например, выберем на русском. Вот. И дальше мы, например, берем вот все дело, фотографируем. Ну, это опять же, надо все в нормальных условиях делать. Мы с вами в таких вот берем, и он сейчас начинает это все дело сканировать, и, соответственно, показывает вам сразу же перевод на русский язык. Можно также сделать на китайский, можно на украинский сделать и так далее. Очень классная функция. Вот очень удобно. То есть можно инструкцию прямо к этому устройству переводить на русский язык. Так, раз, два, три. Все, вот он перевел. И дальше мы просто увеличиваем, и вот вам полностью весь текст на русском языке. То есть очень классно, тоже удобная функция. Так, что еще здесь есть? Ну, это уже под... именно при поддержке самих устройств. То есть это переводчик WarMore. И можно объединять в конференцию такие вот переводчики, да? создавать некую конференц-связь, ну и, соответственно, пользоваться уже функциями в рамках конференции. Ну, и, соответственно, здесь то, что я говорил, это сами настройки, и можно подтягивать языковые пакеты, если, например, недостаточно тех языков, которые э, загружены в это устройство по умолчанию. То есть очень классный, очень удобный, очень качественно сделанный э, переводчик. Вот, подробно вот, всю информацию по переводчику уже будете просматривать на нашем сайте. А сейчас мы поговорим с вами о втором переводчике.